Добрый вечер. На ТНВ новости в студии Альбина Слугараева. И вот о чем расскажем сегодня. Проводят отпуск в аэропорту. Решение о взлете и посадке всегда принимает экипаж. Соответственно, этот экипаж принял решение приземлиться на запасной аэродром. Почему татарстанские авиапассажиры на протяжении многих часов не могут вылететь в Дубае? И как ситуация обстоит на данный момент, знает Сергей Хайдаров. От истории к предложениям. Беречь федерацию, делать ее более демократичным. О судьбоносных заявлениях на 80-летие Верховного Совета ТАССР расскажет Дмитрий Аренин. Памятник великому татарскому просветителю. Если удастся как-то там воспарить над суетой чуть-чуть метра на два. Куда направлен взгляд Шахабуддина Марджани и как создавалась его скульптура, расскажет Салават Мухаммадулян. Почему банки отказывают в кредитах? Не хватает инвестиций, а с банками договориться очень сложно. Какие проблемы озвучили предприниматели на совете при президенте? Об этом Анна Городнова. Исторические воспоминания и прогрессивные предложения. Сегодня в Казани отметили 80-летие избрания первого созыва Верховного Совета ТАССР. В нашей республике он долгие годы был высшим органом госвласти и стал родоначальником современного парламента. Здесь принимали главные исторические решения. Это и суверенитет республики, и его конституция, и символика. Предложение, которое, возможно, станет судьбоносным для решения языкового вопроса, прозвучало и сегодня. О чем речь? Дмитрий Аренин. Они не просто числились. Такое трудно сейчас представить, но депутатами первого созыва Верховного Совета ТАССР вместе с рабочими, крестьянами, интеллигенцией были и высшие руководители страны, в том числе и Иосиф Сталин. Как говорят, в то время это было общепринято. По всем вопросам, связанным с деятельностью Верховного Совета, правительства, дел в республике, через них все это проходило. То есть вынуждены были к ним обращаться. Они приезжали сюда? Нет. Нет, ну, с частными визитами, с экспедиционными поездками, но не Иосиф Виссарионович Сталин. Первым депутатом республики и вместо 4 пришлось поработать 9 лет, причем трети состава на фронтах Великой Отечественной войны. Состав президиума, правительства, все другие вопросы, они проходили при моем самом непосредственном активном участии. А время было очень сложное. И с подбором кадров было очень-очень трудно. Вспомнив все главные вехи Верховного Совета, отметили, что именно он помог республике плавно перейти от социализма к капитализму и успешно развиваться. Менялись эпохи, но неизменным оставалось стремление депутатов нашего парламента внести свой вклад в процветание Татарстана и улучшение жизни татарстанцев. В период системных преобразований парламент Татарстана сыграл важнейшую роль в их законодательном обеспечении. Принятие закона о мягком вхождении в рынок, ликвидации ветхого жилья, противодействие преступности способствовали стабилизации общественной жизни республики. Тот факт, что Татарстан сегодня является регионом с мощной экономикой, устойчивой социальной сферой, со слаженной работой всех уровней власти, ветвей власти, успешно развивающимся гражданским обществом, является заслугой в том числе и Государственного Совета Республики. История Верховного Совета насчитала 12 созывов. В середине 90-х от него начал свое летоисчисление Государственный Совет Татарстана. Высший орган государственной власти получил весьма большие по тем временам полномочия. Право принимать Конституцию и законы, утверждать народно-хозяйственные планы и бюджет республики, контролировать соблюдение законности. Как в своем выступлении отметил последний председатель Верховного Совета ТАССР и первый президент Татарстана Ментимир Шаймиев, самосознание и стремление к самоопределению татарстанцев помогли развитию всего федерализма России. Договор о разграничении полномочий помог сохранить мир, многонациональное единство и целостность страны. Эти годы нам дали возможность, а это бывает редчайшие случаи в истории народов, это рост самосознания нашего народа. Неоднократно мы говорили, что не может Россия быть демократичным государством, если она не будет демократической федерацией. Это показывает сама жизнь, сама история. Свое слово успели сказать, и то, что выход на предмет договора.
Татарстан первым заявил о своих правах. Это многонациональная республика. Она должна была, она обязана была. И этим гордиться нужно во все время. Развитие федерализма помогло Татарстану утвердить свою уникальную символику, известную сейчас далеко за пределами страны. Мы не могли ставить даже полумесяц на ваши сюмбики. Ренат, да? Ваши сюмбики. Кто не сталкивался, тот не знает, что это такое. Как переживали. Минтимир Шаймиев предложил решение языкового вопроса. Фонд Возрождения готов заняться открытием 3 языковых школ. Пока одной. Место для нее уже подбирают в Казани. Через это мы сейчас сблизим, снимем противоречия между родителями разных национальностей и разных владений, значит, языками. А это же в основном государственный язык Российской Федерации, государственный язык нашей республики, английский язык. Это язык общения. Каждая семья об этом мечтает. Независимо от обеспеченности, уровня обеспеченности и так далее. Эти вопросы мы должны... Я не говорю чисто об элитной школе. Здесь школу мы должны... Вначале какие-то моменты будут, наверное, но в дальнейшем сделать она доступна. Ну, в дальнейшем мы могли бы, вот, если отработаем такую модель, на базе уже имеющейся школы, реконструкции и так далее. На будущее госсоветник Татарстана рекомендовал современным парламентариям отстаивать заложенные в республике принципы демократии и федерализма. Мы должны иметь дух, силу и должны оставаться народом, республикой, которая борется за демократическую федерацию Российской Федерации. Беречь федерацию, делать ее более демократичным. Почему? Потому что такого аналога многонационального федерализма нету в мире. Дмитрий Аверин, Вадим Илларионов, ТНВ, Казань. Так совпало, в эти дни 100-летний юбилей отмечает Госархив Татарстана. Сейчас в его фондах более 7 миллионов документов. К круглой дате к истории приобщили татарстанцев. В конкурсе генеалогических исследований «Моя родословная» участвовали 400 человек. Имена победителей можно узнать на сайте ведомства. Еще один конкурс на звание лучшего коммерческого и некоммерческого архива. Его победителями стали сетевая компания и Министерство лесного хозяйства. Его наследие вписано золотыми буквами на страницах истории республики. Сегодня в Казани открыли памятник великому татарскому просветителю Шагабуддину Марджани. Бюст создали по прототипу гипсовой работы художника Баки Урманче. Напомним, этот год в республике посвящен 200-летию богослова. Каким увидят Марджани казанцы, Салават Мухаммадуллин. Если удастся как-то там воспарить над суетой чуть-чуть метра на 2, то вот сможете увидеть. Его удачи. Да. Загадочная улыбка и отеческий взгляд. В руках у просветителя карандаш. Шагабуддин Марджани на старо-татарской слободе. Возможно, именно на этом месте еще 150 лет назад он писал свои учения. Шагабуддин Марджанига 200 ел тулды. Ол өзенең зур хезмәтләре белән бик зур. То ли это случайное совпадение, то ли замысел тех, кто устанавливал скульптуру, но взгляд Шагабуддина Марджани, великого татарского просветителя, направлен на медресе, в котором он же и преподавал. Он приехал на старо-татарскую слободу в 1849 году. Родившись в ауле Казанского уезда, Марджани учился в Бухаре и в Самарканде. В Казани вышли в свет его исторические произведения на арабском языке. Так, через них мир познакомился с татарами. Аның эшләгән эшләре турында кыскача бай иттереп әйтә белергә кирәк. Во многих странах мира, я скажу, повторюсь, во многих странах мира именно по его учебникам, по его изданиям, по его книгам изучение идет на сегодняшний день. Уроки преподает. Вот и на берегу Кабана Марджани, словно учитель, немного возвышается над своими учениками. Высота памятника с постаментом больше 3,5 метров. Он создан по прототипу гипсового бюста работы Баки Урманче. Очень нравится, что все помнят, что изучают его наследие, что продолжают еще до сих пор изучать. На плитах позади памятника одно из главных высказываний просветителя сразу на 3 языках. Истина и праведный путь превыше всего. Салават Мухаммадуллин, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань.
Имена великих деятелей сейчас выбирают для аэропортов России. За татарстанские уже проголосовали почти 85 тысяч человек. Напомним, с 8 ноября стартовал заключительный этап проекта «Великие имена России». Для международного аэропорта Бегишева представлено 4 имени претендента. Это Николай Лимаев, Дмитрий Менделеев, Салих Сайдашев и Иван Шишкин. Большинство отдали свой голос за Николая Лимаева. А для аэропорта Казани 3 претендента – Габдулла Тукай, Муса Джалиль и Андрей Туполев. Здесь по количеству голосов лидирует Тукай. Его кандидатуру поддержали и в Союзе писателей республики. Но один Тукай создал наше, даже не только прошлое и будущее создал в литературе. Он создал язык наш татарский, Тукай, основоположник. Голосование продлится до 30 ноября. Проголосовать можно несколькими способами на сайте великиеимена.рф. Для этого необходимо пройти авторизацию. Либо через приложение в группе ВКонтакте или в Одноклассниках. Следующий способ – позвонить по номеру горячей линии 8 800 707 93 17. Также можно заполнить анкету на борту самолета или в пунктах аэропортов. Вместо солнца и пальм проводят отпуск в аэропорту. Сегодня ночью около 200 пассажиров не смогли вылететь из Бегишева в Дубай. Борт, который их должен был забрать, не сел в аэропорту. Экипаж принял решение уйти на запасной аэродром в Казани. И ожидающие пассажиры так и остались ночевать в Бегишево. Почему самолет не приземлился? Сергей Хайдаров. У вас сегодня день рождения? Да, сегодня. Прямо 55 сегодня? лет. Вы хотели отметить, да? Да, конечно. И в итоге? И в итоге здесь сидим, вот с подружкой отмечаем юбилей. Кто-то хотел отметить юбилей, кто-то улететь на отдых с семьей, а некоторые отправляются в Дубай на деловую встречу. В итоге все 184 пассажира почти сутки сидят в аэропорту Бегишева. Улететь в самую богатую пустыню мира они должны были еще вчера в 23:45, но самолет в аэропорту не приземлился. Мы со своей стороны, согласно действующим федеральным авиационным правилам, обеспечили всех пассажиров задержанного рейса питанием и разместили в гостинице. Гостиница на территории аэропорта Бегишева смогла вместить 50 пассажиров. Предпочтение давалось тем, кто находился с детьми. Всех остальных в 6 утра обещали отвезти в другую гостиницу в городе Набережные Челны. Однако покидать аэропорт согласились далеко не все, ведь регистрация была обещана уже в 9 утра. В обед люди поняли, что и эти их ожидания не оправдались. Мы уж люди эмоциональные, возмущались сначала, лежали на сиденьях, не выходили. Потом нас уговаривали, покормили. И где-то 5:30 утра разместили в гостинице. Время сейчас без 20:12. Никакой информации нет. Нам говорят, что самолет до сих пор не вылетел с Казани, ссылаясь на то, что просто нету видимости. У нас тур пропадает из 7 дней, можно считать, вторые сутки у нас пошли. Деньги пропадают, никто нам не обещает никаких компенсаций. Что конкретно произошло с самолетом и почему он так и не приземлился в Бегишево, мы узнали у авиаперевозчика. Этот рейс выполняет компания Azur Air. Как сообщили их представители, задержка произошла из-за позднего прибытия самолета по причине метеоусловий. Во время выполнения полета по маршруту Дубай-Нижнекамск в связи с неблагоприятными метеоусловиями в аэропорту прилета экипаж принял решение об уходе на запасной аэродром в Казани. Спустя больше 14 часов ожидания их самолет все же приземлился в Бегишево. В 2:40 судно взяло курс на Дубае. Сергей Хайдаров, Александр Лобанов, Наталья Лушникова, Марсель Джураев. ТНВ, Татарстан. Это новости на ТНВ и далее в программе. Переход на качество. Глаза боятся, а руки делают. В Татарстане подводят первые итоги работы системы «Меркурий». Чего со следующего года ждать фермерам, не до конца освоившим ее, расскажет Рамиль Шайдулин. Родной край лучше заморского. Кайф такой, это же... Это столько их, смотрите, сколько их. Как казанцы помогают диким уткам не замерзнуть, в сюжете Вероники Гайнудиновой. Без поддержки могут остаться на грани банкротства. Бизнесмены сегодня говорили о финансовых трудностях. В Казани собрался совет по предпринимательству. Выслушать их приехал Рустам Миниханов. Какие предложения сегодня озвучили Анна Городнова? Банки отказывались инвестировать в наш проект. Поэтому пришлось взять потребительский кредит под высокий процент. Бизнес Марины Фризен год на рынке. Их фабрика в Южной Корее производит продукцию для наращивания ресниц. В рефинансировании займа как предпринимателю ей российские банки отказывают. Уже так завелось, если это молодой бизнес, если только в виде проекта, то у банков или, возможно, нет доверия, или, возможно, они не знают, как можно проверить
того или иного предпринимателя. И дальше это процентные ставки, которые иногда нас не удовлетворяют. Например, 15-18%, мне кажется, это совсем неправильно. И таких историй десятки. Проблемы озвучили на Совете по предпринимательству. По мнению Рустама Минниханова, государство должно брать часть рисков на себя, а самозанятым не создавать барьеров. Татарстан в числе 4 регионов, где ввели новый налог. Призываю всех задействованные органы власти избегать бюрократии и сложных процедур, не создавать самозанятым административных барьеров, не оказывать какого-либо давления. Только в этом случае новый налоговый режим заработает. С неразрешимой проблемой столкнулись и производители медицинских изделий. До 2021 года нужно их заново зарегистрировать по правилам стран-участниц Евразес. И хотя по закону срок установлен в 3 месяца, в реальности затягивается на 3 года. У нас уже есть регистрационное удостоверение российского образца, которое мы получили потом и кровью. Если мы не успеем закончить к концу 2021 года, то нам просто придется закрыть производство. Давайте мы обратимся к комиссии Евразес. Неужели у Казахстана или Беларуси нет такой проблемы? Они же тоже должны будут такую процедуру проходить. На Совете президенту рассказали и о сложных процедурах по сокращению санитарно-защитных зон скотомогильников. Елабужскому заводу по производству кирпича были выделены земли для разработки глины. Попала санитарная зона, и уже 3 года не могут согласовать. Ни один бизнесмен в здравом уме не пойдет работать на эти обремененные земли. Напоминаю, что площадь земель, занятых в санитарно-защитных зонах скотомогильников на Республике Татарстан, сопоставима с 10 городами, такие как Казань. Рабочая группа разработала техзадания по сокращению таких зон. Их можно внедрить по всей республике, говорят в Совете. Письма направят в Роспотребнадзор. Инициативу поддержал и президент. Анна Городнова, Александр Лобанов, ТНВ, Казань. Качеству помогут штрафы с 1 января. Те, кто продаст некачественное мясо или молочку, могут заплатить до 2 миллионов рублей. Но не все, а те, кто намеренно нарушает правила электронной системы «Меркурий». Упростила ли она работу фермеров и что покупатели выигрывают? Рамиль Шайдуллин. Хозяйство Слесаревых – одно из первопроходцев в системе «Меркурий». 1 июля они перешли на электронный контроль качества полностью. И с тех пор анализы молока или, например, прогноз на будущий надой – все не на бумаге, а через компьютер и приложение. Я даже ночами не спала, думала, а как же мы будем отчитываться, как мы это все будем делать, как ломать всю систему будем. Но потом мне ведь ветобъединение, Реваль Рустанович мне все объяснил. Мы попробовали, все нормально. В «Меркурии» почти каждый сельхозпроизводитель Татарстана. В систему влились все торговые сети. Сегодня в Казани обсудили, насколько за полгода все прошло успешно. Татарстан где-то по любому показателю, связанному с электронной сертификацией, это не ниже 18-го места в Российской Федерации, а по некоторым даже 1-го занимает. Самая хорошая по России ситуация здесь сертификация сырого молока. Его на молкомбинаты и в розницу сдают все фермерские и личные подсобные хозяйства. Все свойства молока, его путь от точки А до точки Б, название компании-производителя – все хранится в системе и открыто покупателю. Такая же история с яйцом или мясом. Например, в крупных ТЦ они могут идти как сразу на продажу, так и на готовку. Из них делают котлеты, салаты или пирожки. Поэтому шансов продать здесь, на этих прилавках, натурпродукты должно быть больше. Но при все тех же условиях они должны быть в «Меркурии». Чем хорошая система «Меркурий», мы видим прослеживаемость от, можно сказать, производителя до прилавка. Может даже посмотреть, на каком транспорте. Крупные сети ставят на «Меркурий». Попасть на прилавки в обход системы незаконно. В Россельхознадзоре рассказали о мерах, которые ждут бракоделов, если это делается специально. И ждут штрафы до 2 миллионов рублей. Правило вступает в силу с 1 января. Рамиль Шайдуллин, Ильшат Мухаметов, Филюза Хамидуллина, Ирих Хабибуллин, ТНВ, Альметьевский район, Казань. Футбольное наследие, как используются стадионы после чемпионата мира, обсуждали сегодня по видеоконференц-связи. Совещание провела вице-премьер России Ольга Голодец. От Татарстана принял участие исполняющий обязанности премьер-министра республики Рустам Нигматуллин. Ранее Дмитрий Медведев утвердил концепцию наследия чемпионата мира. Главное – сократить расходы бюджета на содержание объектов. В отличие от некоторых стадионов, у Казань-арены перспективы хорошие. Она не только принимает матчи премьер-лиги, но и превращается в центр семейного отдыха. А за счет аренды помещений у стадиона есть собственный заработок. Наравне с Марком Захаровым, Валерием Гергиевым и Джудом Лоу главный режиссер театра «Камала» Фарид Бекчентаев получил международную премию имени Станиславского. В этом году церемония была приурочена к 155-летию со дня рождения выдающегося театрального деятеля. Фарид Бекчентаев – первый национальный режиссер, удостоенный этой высокой награды. Своими ощущениями и планами на будущее он поделился с Зариной Ахметовой.
Как теперь признается Фарид Бекчентаев, речь на церемонию готовил заранее, но из-за волнения сказал не то, что хотел. Не каждый день получаешь награды наравне с мировыми знаменитостями. Волнение было сильное, и не только у меня, выходили очень солидные люди, которые работают достаточно долго в театральной области театра, и они волновались, и их волнение, естественно, то есть усилило мое волнение. Международная премия имени Станиславского – это ежегодное событие. Награды присуждаются за выдающийся вклад в развитие театрального искусства. В этом году ее удостоились художественный руководитель театра «Ленком» Марк Захаров, британский актер театра и кино Джуд Лоу, художественный руководитель Мариинского театра Валерий Гергиев. Фарида Бекчентаева наградили за выдающиеся достижения в режиссерском искусстве. Он прошел школу Гиттисона как настоящий режиссер, зарождался здесь, в стенах Казанского театра. Именно на этой сцене появились его первые работы. Среди них «Ромео и Джульетта», «Три сестры», «Домовой». Сегодня среди работ Фарида Бекчентаева более 40 спектаклей. Один из них готовится к показу прямо сейчас. Он называется «Вызывали?». Фарид Бекчентаев – первый национальный режиссер, удостоенный этой высокой награды. Говорит, почивать на лаврах не собирается. Теперь еще больше ответственности за все, что создает. Вот тут действительно не то, что подводишь черту, но это какой-то барьер, потому что дальше надо это все как-то удержать, надо что-то делать по-новому, наверное, надо как-то пересматривать какие-то вещи. Но о дальнейших планах режиссер предпочел пока не рассказывать. В любом случае, они будут связаны с родным театром. Зарина Ахметова, Андрей Сентальцев, ТНВ «Казань». Они не обещали вернуться, а просто не улетели. Казанские утки предпочли южным широтам родные берега. Пернатые остались на зимовку в Татарстане. Казанцы волнуются, а орнитологи успокаивают. Птицы не замерзнут. Вероника Гайнудинова отправилась на Казанские озера, чтобы сосчитать теперь уже не перелетных птиц. Галину Хомякову сегодня на озеро кабан привела внучка. Признается, давно не была здесь и не ожидала увидеть такое количество птиц. Много здесь, столько много, да еще лебеди. Очень жалко, что вот их не покормили. А вот Наталья и Мурат Рахимова здесь частые гости. Приходят на озеро при любой возможности и приносят с собой целые пакеты хлеба. Говорят, для них это удовольствие. Даже название придумали – уткотерапия. Кайф такой, это же... Это столько их, смотрите, сколько их. И они сейчас голодные, сейчас нет уже, корма нету, по берегам они не могут сейчас корм находить. Вот мы ходим, подкармливаем. Считается, что уток кормить вредно, потому что они перестают искать корм самостоятельно. Но специалисты считают, что это мнение ошибочное. Кормить нужно, так птицы легче перенесут холод. Лучше всего подойдет простой батон. Даже почти полностью покрытое льдом озеро в парке Урицкого стало домом для сотни птиц. Казанцы недоумевают и даже переживают, не замерзнут ли пернатые. Орнитологи успокаивают, это утки-кряквы, и они приспособились к нашим температурам. У нас с вами нормальная температура тела 36,7 мы считаем, так, то для птиц это за 40. Поэтому даже 30-градусные морозы для птиц это в принципе не холодно. Удивительно другое, говорят орнитологи. Вместе с кряквами на зимовку в этом году остались и чайки. А они ведь предпочитают Средиземное море. Неужели холодный родной край теперь милее берега Заморского? Осталось дождаться календарной зимы и это выяснить. Вероника Гайнудинова, Андрей Сентальцев, ТНВ «Казань». Вечерний эфир продолжит программа «Вызов-112». Сейчас же прогноз погоды. Я же не прощаюсь. Увидимся в 21:30. Добрый вечер. Новости спорта на ТНВ, в студии Алмаз Гафиятов. Защитник «Рубина» покинул расположение сборной России по футболу. Федор Кудряшов, получивший травму, не сможет помочь команде в ближайшем поединке. Сегодня вечером наша национальная дружина в рамках Лиги наций УЕФА сразится против Швеции. В рядах сборной России остались еще 4 представителя «Рубина». Защитник Егор Сорокин, полузащитники Павел Могилевец, Руслан Камболов и форвард Дмитрий Полос. После 3 матчей в активе команды 7 очков. Россияне лидируют в своей группе. Шведы в случае победы смогут догнать нас по очкам. На 3-й строчке футболисты сборной Турции. Игра Швеция-Россия начнется сегодня в 22:45 на стадионе Френдс-Арена в Стокгольме. Понятно, что есть очень много футболистов травмированных, и это определенная проблема для любой команды, для любой сборной мира. Поэтому в этом, я думаю, что это проблема, но я думаю, что есть резервы, это шанс для других ребят, и нужно сплотиться в определенный момент.
В Казани проходит Кубок России по бадминтону среди лиц с поражением опорно-двигательного аппарата. 70 сильнейших спортсменов страны прошли отбор в различных классах. В центре бадминтона они выявили чемпионов. Пока в республике это направление только развивается. В Казани тренируются Донцов и Куликов. Есть возможность тренировать парабадминтонистов в районах. Впервые бадминтон будет включен в программу Паралимпийских игр в Токио через 2 года. Отбор будет жестким, пока неизвестно, сколько квот будет предоставлено в каждом классе. Но представители нашей сборной однозначно туда поедут. Кубок России завершает календарный сезон парабадминтонистов. Дальше спортсмены начнут подготовку к европейским чемпионатам, а также титульным турнирам, дающим заветные баллы на паралимпийский отбор. Дома играть тяжелее. И опять же, большинство людей надеется и болеет за меня. И это поддавливает немножко. Поэтому приходится на 100% держать себя в руках. Борцы со всего Татарстана соберутся в Казанском дворце единоборств. 23 ноября стартует чемпионат республики по борьбе краш. В соревнованиях примут участие более 400 спортсменов из городов и районов, которые определят сильнейших в 10 весовых категориях. Месяц назад многие из этих борцов уже выступили на коврах спорткомплекса. Тогда турнир на призы Минсельхоза собрал чуть меньше представителей национальной борьбы. И весовых категорий было всего 7. Чемпионы ближайшего турнира представят нашу республику на российском финале. И это все новости спорта к данной минуте. Будьте здоровы и занимайтесь спортом. До свидания. Здравствуйте! В предстоящие сутки осадки усилятся. Подробнее после интересной информации. Хотите качественную и недорогую кухню по вашим размерам? Данил Мастер исполнит ваше желание. Успейте заказать со скидкой 20%. Данил Мастер, Казань, Восстание 23, телефон 2 167 166. В Казани в торговом центре «Франт» открылся магазин «Галамарт». Выбор товара огромный, цены низкие. Спешите за покупками. Спонсор показа – магазин для дома ООО «Галамарт». В Казани открывается магазин «Галамарт». Для вас конкурсы, подарки, концерт. И главный подарок дня – телевизор. Ждем вас в ТРЦ «Франт», Фучика 90, 24 ноября с 10 до 19:00. В среду будет облачно и снежно, особенно в ночные часы. По данным сервиса Яндекс.Погода, на юго-востоке республики ожидается светлый и довольно снежный день до -3. На северо-востоке Татарстана аналогичная ситуация -2. На севере республики также в течение всего дня будет идти снег -2 градуса. На северо-западе республики жителей не может не радовать пушистый снег -1, -2 градуса. На юго-западе Татарстана достаточно тепло -1 и также снежно. В центре Татарстана пройдут осадки в виде снега до -2. В четверг подморозит. Осадки будут продолжаться. Спонсор показа – клиника «Фарм-Т». Лечение аденомы и простатита по европейским стандартам, без боли и операции на аппарате «Термекс». Телефон в Казани 292 66 77. Клиника «Фарм-Т». Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате «Термекс». Без боли, без операции. 292 66 77. Когда сустав болит невыносимо и отказывается работать как прежде, остается заменить его на протез. Медицинский центр «Доктор Ост» предлагает иные современные решения – ударно-волновую терапию и плазмолифтинг. Благодаря инновационным технологиям стало возможным помочь пациентам любого возраста с проблемами суставов любой сложности, без операций и протезирования. В центре могут помочь уменьшить боль, укрепить суставы и повысить их эластичность. Не терпите боль, запишитесь в «Доктор Ост». Медицинский центр «Доктор Ост» поможет с проблемами позвоночника и суставов без операций и протезов. Современные технологии, запатентованные методы и профессионалы своего дела. Вернуться к полноценной жизни просто. В Казани с утра и до самого вечера будет идти снег. Температура колеблется от -1 до +1. Ветер северо-западный 6 метров в секунду. Атмосферное давление 749 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 82%. В магнитном поле без заметных изменений. Спонсор программы – кооператив «Семейная копилка». Время идет, доход растет. Вас ждут по адресу город Казань, улица Чистопольская, дом 55. Телефон 239 17 36.
Мама – самый главный человек в жизни. Потребительский кооператив «Семейная копилка» в честь Дня матери объявляет акцию. Только с 21 по 23 ноября действует программа «Праздничная». 20% годовых сроком на 12 месяцев. А также дарим пайщикам приятные подарки. Подробности по телефону 843 239 17 36, улица Чистопольская, 55.